Каким же удобрением можно подкормить лук от пожелтения в период начала его роста? Это, как правило, и этим раствором я поливаю лук. Здравствуйте, мои дорогие друзья, гости и подписчики моего канала, садоводы и огородники. Недавно мне задали такой вопрос о луке, а именно на тему его пожелтения. Сейчас начало июня, нахожусь я в Московской области, и в принципе у меня нормально так лук развивается. Я вам сейчас показываю свой лук, не могу сказать, что он прям такой суперский, нормальное такое среднее состояние, учитывая то, что я его вообще еще ничем не подкармливал. И выглядит он у меня достаточно неплохо. Зеленый, никакого пожелтения на нем нет. И мы его потихоньку уже употребляем в пищу. Но поступают такие жалобы, особенно от дачников выходного дня, которых у нас очень много в нашем регионе, в Московской области. Люди приезжают на дачу раз в неделю и посадили лучок, все хорошо, он начал расти. И потом приехали, а он стоит какой-то желтенький, такой бледненький. В чем же дело? Я, конечно, начинаю спрашивать в первую очередь, был ли полив в этот период. И очень часто так получается, что лук желтеет при засухе, когда долго не было полива, особенно на песчаных почвах. Перо лука начинает желтеть. Это самая первая и явная причина. Это все очень быстро, легко исправляется. Просто нужно почаще поливать лук, особенно в начале его роста, когда он только до образования стрелок. В дальнейшем полив, конечно, нужно будет сокращать, чтобы не появлялись корневые гнили, чтобы не загнивали луковицы. И еще один способ есть, конечно. Еще одна причина – это недостаток питательных веществ. Особенно в начале роста лук страдает от недостатка азота, но многие из вас не любят применять, допустим, минеральные удобрения, хотя при этом сами употребляют различного рода витамины и БАДы, но как-то растения не любят кормить минеральными удобрениями, считают, что это какой-то там вред, химия. На самом деле это не так. Если грамотно все использовать, грамотно ко всему подходить, сознанием дела, то минеральные удобрения не повредят ни вам и, конечно, не повредят вашим растениям при правильной их эксплуатации, при правильном применении. Каким же удобрением можно подкормить лук от пожелтения в период начала его роста? Это, как правило, май, июнь в средней полосе России. Все очень просто. Сейчас я вам покажу, чем я сегодня буду подкармливать лук. Хоть он у меня и не желтый, зелененький, но все-таки я его подкормлю натуральным, старинным способом, органическим удобрением. Все очень просто. В принципе, его и достать не так уж и сложно. Но если вдруг вы не сможете достать то удобрение, которое я сейчас покажу, чем я подкармливаю, то вы его вполне сможете заменить другим, который продается в любом садовом, огородном центре, либо в супермаркете, где есть отдел по продаже удобрений. А перед тем, как подкормить лук на грядке, конечно, нужно хорошо предварительно полить грядочку с луком. И я еще немножко таким образом между рядками пройдусь плоскорезом, слегка подрыхлю. Можно и пополоть одновременно с этим процессом. Лук не любит заросшие грядки сорняками, поэтому лучше, конечно, его содержать в чистом виде, без сорняков. У меня тут есть, конечно, сорнячки, но ничего, их немного, это не страшно. Здесь у меня ванна. В ней примерно 150 литров, может быть 170, точно не знаю, старая ванна. В ней замочено примерно 20 килограммов свежего коровьего навоза, прям свежака. Примерно все это недельку уже здесь квасится, настаивается. Я беру, прямо отсюда наливаю леечку. И этим раствором я поливаю лук. Настой коровьего навоза
абсолютно натуральное, органическое удобрение с большим количеством азота в легко доступной форме. Также есть и другие в нем макро- и микроэлементы, но, конечно, в гораздо меньшем количестве. Это все очень хорошо, благотворно влияет на лук. Если вдруг он желтый, плохо растет, подкормите таким настоем, и все будет хорошо. Если же вы вдруг не найдете настоящий коровий навоз, нет рядом фермы, то этот раствор, этот настой можно сделать из покупного гранулированного конского или коровьего навоза, который можно купить в любом садовом магазине, в супермаркете. Продаются специальные гранулированные удобрения, которые можно таким образом настоять по инструкции и полить лук, чеснок, ну и, конечно, другие растения, которые требуют много азота, особенно в начале роста, в начале вегетации, в первой половине лета, ну и весной, конечно. Всем большое спасибо за просмотр, хороших вам урожаев!